И чуть не ласкового взгляда, а скорбных испытаний крест для нас мучительны ада. Других виним почти всегда, хоть сами Бога прогневляем. Себя же винить мы никогда и в самом малом не дерзаем. Для личной прихоти своей готовы потом обливаться, не спать подряд и пять ночей во все опасности пускаться, кривить душой на всякий час, безбожно совесть попирая, и все, что только тешит нас, к себе усердно загребая. За честь всегда стоим горой, ценим труды свои и знания, и невнимание к ним порой приносит нам души терзания. Таков есть страстный человек, хвастливый бог земного рая. Он суетится весь свой век, покоя день и ночь не зная. И всем безумно дорожит, пока здоровьем обладает. Когда ж болезнь его сразит, совсем другой тогда бывает. Ударит грозный смертный час, душа греховная смутится. И все, что дорого для нас, совсем навек должны проститься. Бессильны мы нежности друзей, ничтожны ценности имений. Они не могут жизни сей продлить хоть несколько мгновений. Напрасно с помощью спешат и врача искусство изощряет. Больному все трудно дышать, и он, конечно, умирает. Хладеет грудь и тухнет взор. Все чувства рабские умолкают, и нас, как будто некий сор, поспешно в землю зарывают. Затем немного надо знать, что с нами здесь потом бывает. Вот эти кости говорят, им наша совесть доверяет. Один момент и жизнь мечта. Зачем же столько треволнений? Зачем вся эта суета и масса горьких наслаждений? Мы забываем тот урок, который смерть нам повторяет, что жизнь дана на краткий срок, и детства дважды не бывает. О смерть, кому ты не страшна, кому ты только вожделенна. Блажен, кто ждет тебя, как сна, кто помнит, что душа бессмертна. И нет несчастнее того, кто вспомнит о тебе страшиться, вся жизнь мучения для него, и сей, однако, он лишится. А там для праведных покой и радость вечно со святыми, для грешных ад с кромешной тьмой и участь их с бесами злыми. Теперь бы, может, что иной одежды всякий день меняет, умрет, положит лишь в одной, и той случайно не бывает. А тот, кто даром мудреца владеет, Бога же не знает, умрет не более глупца, напрасно только жизнь теряет. Недалеко уж этот срок, и это к вечности дорога. Припомни, мудрый тот урок, познай себя, познаешь Бога. Познай, откуда ты и кто, зачем пришел, куда идешь, что ты велик и ты ничто, что ты бессмертен и умрешь. Монах Виталий. Что ты бессмертен. Сыне человек, а живут ли кости сия, и рекол Господи Боже весь и вся. Ну вот, и мы будем такими. Пойду у Бога гробу моему, со мною печалью и болезнью сердца моего. Узрю там, о здесь, всем гробе, вся доброта твоя, прах и пепел, червь и зловоние, зри и внимай. Что там написано? Всего из безбедатной возможности. Святый Макарий, мой дедушка.